Александр, давай тогда про провалы. Про какие провалы мы не говорим? Экономические в первую очередь. Рост безработицы. Провалы, если мы отступаем от военной темы, там свои провалы. Внешняя, внешняя политика, провалы сумасшедшие есть. То есть, возможно, есть моменты, когда где-то не дожали. Вот с одной стороны, когда к нам приехал Моди. Ну, я ожидал, как бы, что после его приезда отношения между Украиной и Индией они немножко другой характер начнут носить. Но этого не произошло. И, скорее всего, не по причине Украины, что у нас плохие дипломаты и так далее, а по причине того, что игра и ставки внешнеполитические, которые ведутся, для Индии сейчас намного ближе партнером является Российская Федерация, нежели Украина. И это касается также и Китая, и других стран, с которыми мы могли бы наладить отношения. Но серьезной сложности на самом деле биться головой об стену, когда глобальная концепция не включает Украину в... Ну, як фігуру, а включаєте іключительно як клеточку на шахматній вскіпі. Ось ти зараз говориш, що у нас є провали в економіці, у нас є провали в зовнішньої політиці, у нас є провали військо... в... В... за військовим напрямком, але ж концентрація всіх повноважень знову ж таки привела до цього. Навіщо офісу президента призначати міністрів? Чому кандидати міністрів на посади не дебатуються в комітетах? Чому ми не побачили змагальності програм міністрів? А в наказному порядку наші е, народні обранці проголосували за тих, кого їм принесли і подали. Потім, потім прийде час, коли їх просто звільнять. Навіть декотрим попладують, можливо, навіть і букет вручать. Ну, добре, що хоч да. не поб'ють по морді тим букетом, вибачте, по обличчю. Але відповідальність за це несуть персонально ті, хто приймають рішення і керують, і парламентом, в числі, виявляється на банковій. Ужасно, що в країні немає відповідальності ніякої. Ми докатились до того, що відповідальності не существует від совсем. навіть політичної немає відповідальності. Есть ответственность, возможно, каких-то там моральных качеств, и человека, ну, где-то там есть формулировка такая, там, перегорел или устал, назовем это так, да, и человек сам действительно пишет заявление. У нас, большинство... у нас Денис Малюсько написал, что он заморился, все, устал, его звено. это не та история. Это история в приказном порядке сегодня вот. Вечером одна информация, а завтра утром вы все пишете заявку. Ну недавно so, вот этот вот э, перетряхивание. Это нормальная кабиня. ситуация. Это же не нормальная ситуация. Для авторитарной формы правления абсолютно нормальная ситуация. Конституция мы не авторитарная ну, держава. Кого это интересует? Андрей Борисович и... Ермака с его вертикалью мы говорим о реалиях. Мы реально говорим, мы не говорим о том, что у нас Конституции. Если мы сейчас зацепимся за Конституцию и первые 10 подпунктов ее, такие уже вытерли одно место, извините меня. И слуги народа, и президент, и офис президента. Там за все можно зацепиться. За каждый из них. И по поводу э, продления полномочий и так далее. Потому что трактуются там некоторые моменты по-разному. Если по, скажем так, по парламенту, да, он может быть пролонгирован до конца военного положения. А по президенту там очень двоякая такая ситуация. Нас... И, и э, к сожалению, ну может быть к счастью, а может быть к сожалению для самого президента Зеленского, все, что происходит после его завершения каденции официальной и все те бумаги, которые он подписывает и так далее, он в дальнейшем при смене власти и при разбирательстве конкретном, потому что будет серьезный аудит того, что происходило. И я более чем уверен, что новые люди, которые зайдут во власть, они этот аудит проведут то президент Зеленский, ну, мягко говоря, я не Ванга, но очень под серьезные статьи попадает. не только он, на самом деле. Чи можем мы сказать, что ось эти помилки офису, руководства офису, будем говорить, да, офису президента, они начались еще с До, мабуть, призначення Єрмака. Те ж саме видавництво Бабель, uh -huh. яке оприлюднило і роздуло, ну, розкрило, скажем, а да? потім можна говорити і роздуло. З якої сторони дивитися? Скандал про продажу, продаж е посад братом. Угу. Я однак. Да, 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 е, до речі, остаточну крапку в цьому не поставило ні слідство, не зрозуміло, як слідство то відкривало кримінальне провадження, то закривало кримінальне провадження. Але шлейф, з яким він вже прийшов на посаду, був, ну, якби ні Ахті. Інтересно, uh, ми опять повернемося к посадам і так далі. Якщо згадати предыдущі каденції, ще, мабуть, от Йощенка. всегда, когда уходил министр, он, как-то говорят, перед парламентом. Там, на уряду, все вопросы задавали. Человек открыто, ну, опять-таки, по писанному, рассказывал о своих успехах в большей степени. Когда ему задавали какие-то неудобные вопросы, он отнекивался, но ну, это хотя бы было. Министры приходили раньше на заседания комитетов. Ну, они сейчас приходят, но не, не так. Не приходят, они уже давно. Навіть заступники заступники своих заступников надсылают. Ну, такие министры. А есть, ну, о чем мы говорим? Вот, Светлана, вот о чем мы говорим, если у нас должность министра, которая когда-то в головах людей, ну, было, знаешь, типа из серии, ну, небожитель, ну, это целый министр, там, целый ух, министр. Сейчас это министр. Сейчас даже отношение людей к министерству, ну, типа, ну, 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 ну Опять на эпитеты чуть не перешел. Ну вот, вот скатились мы до вот этой истории. И это же не потому, что э, они там суперумные или так далее. Или потому, что мы там все тупели очень серьезно. Нет, это потому, что инструмент э, пропаганды видите ли, телемарафона, он работает. И работает довольно-таки неплохо, понимаешь? И вот этот инструмент, он используется. Это, например, по аналогии инструмент пропаганды в Российской Федерации. Это вообще венец творения, Геббельс там вот так в гробу лежит и хлопает Путину и его Министерству пропаганды. Потому что там people хавает абсолютно все. Вот любое, любой тезис, правильно построенная стратегия будет на ура, воспринят обществом. У нас же в данном случае, начиная от интервью, посады, идешь подготовка? сначала информационно, а потом это происходит, как снег на голову у нас только там вертолеты падают с целым министерством управления МВС, да. когда рассказывают всем сказки о том, что это туман, пилот, ошибка пилота, но никто же не говорит, что по протоколу нельзя во время военной действий садить на один борт все высшее стоящее руководство. Кто понес наказание? Где публичное заседание суда и человек сидит? Нету этого. И точно так же по любому другому моменту: все, что неугодное, информационно гасится, тишина и порядок. Меньше говорим, об этом никто не вспоминает. Если кто-то где-то начинает поднимать шумиху, там в социальных сетях и так далее, оно каким-то образом э -э, общество будоражит, и надо типа отнекиваться, выпускать спикеров за бабки. Они это тоже там. Ну, это про противоборство некое. Вот. Во всем остальном четенько все написано, классные спичрайтеры, все прекрасно, все замечательно и так далее. Но люди сталкиваются с иным. Нам говорили, во время войны не будут повышаться ни тарифы, тра -та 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 -та. что сейчас происходит? Вскрываются просто. У нас за чертой бедности, я уже не знаю, какой, какой процент населения. Вот к чему, к чему пришло. И Путин это все прекрасно понимает. Он все прекрасно понимает. Да, мы стоим в позе низкого преклонения перед нашими партнерами и Штатами, и Бритами, и Европейским Союзом и так далее. Но это что же тоже не альтруизм. Кто-нибудь из... Вот мы сейчас бюджет, да? Тема бюджета была целую неделю. Кто-нибудь где-то информацию написал, мы получили за вот этот вот период вот столько-то денег. А напишите, сколько из них кредитных, сколько, вот какое поколение украинцев будет отдавать кредиты. Як Я эта щось... информация у тебя есть прекрасна. Не, не є. А ну, скажи, а сколько пар... кредитов? Партнери э, для військової допомоги на 2023 за 2023 рік надали нам 42 мільярди Долларом. макродопомоги так. доларів. Угу. А в цьому 24-му 37 мільярдів, а в наступному 25-ому планують 34,5. 1/2, тобто іде зменшення. І з этих день кредитов. Майже всі. Вот, прекрасно. Частина Той. цих грошей йде на компенсацію озброєння тим країнам, які нам озброєння старого зразку mm -hmm. віддали, ну, понятно, і ці гроші ніколи не заходять в Україну. Частина приходить у вигляді макродопомоги а, на рахунки Нацбанку, потім розподіляється. Частина іде, звичайно, ми фінансуємо свою армію і війну лише за рахунок налогов. податків, які ми збираємо, але на наступний рік ми їх не зберемо в тому обсязі, в якому нам потрібно. Нам на оборону потрібно, якщо я не помиляюсь, 2,2 трильйони гривень. А частина. доходна частина 2 трильйони. І це з урахуванням того, що якщо підвищення податків ну, а, да, в да, голові да. Данила Гетьманцева дасть. 138 плюс мільярдів. Да? То о, наші, наші експерти mm -hmm. говорять, що насправді ну, хоч би до 90 назбирали. Тому що знову бізнес під цим важелем податків, білий бізнес, піде в тінь. А з чорним бізнесом, з тіньовою економікою, mm -hmm. ніколи боротися. Могу предсказати на наступний рік, відкуди будуть братися гроші. Будуть продаватися госпредприяття. И все будут продаваться ну, за какие-то энные суммы. У нас как этот отель Украина недавно, да, продали да. сколько там 15 лярдов гривен. Да, купил Кри... Крипа, да? Ну не важно, кто-то купил. Вы а... возьмите сколько... сколько стоит квадратный метр просто. В центре города Киева. Перекалькулируйте и посмотрите, сколько эти товарищи заработают бабла. Хвала им. У них оно есть. Они могут купить. Но это же надо было кому-то занести туда, туда чтобы тебе по такой цене продали такое здание в историческом центре города Киева. Ну, я не говорю про подол, я говорю вообще, центр-центр. Они потом с этого такой профит получат, что, мама, не говорю. С другой стороны, это тоже риски. Ракеты летают, да, может в здание попасть. Ну, деньги есть у людей. Слухай, тут зараз, коли ти сказав, що деньги є у людей, я згадала тезу, тезу, тезу Януковича, що будемо все робити для людей. Пам'ятаєш, тоді ну, да, да. да. виходить так: у кого гроші є, то люди. А 90% українських громадян то не люди, тому що виживають, тому що це... збільшення ціни да. на, на все. З урахуванням за підвищення податків за все це заплатить конкретно громадянин України, з якого і так вже нічого брати. До речі, соціальні стандарти заморожені mm -hmm. до 2027 Зато року. Зато вони не забули підняти пенсії суддям, вони не забули підняти зарплати народним депутатам, в Кабміні не забули. І суму зараз не скажу. вилетіло з голови. Но сума существенна. І якщо б ці деньги просто перенаправити на ЗСУ. Где-то хто-то би живий залишився. Кажуть, підожди кажуть, що 50% прибутковості банківської сфери буде оподатковано. От зараз ще поки що Нацбанк не вийшов, не сказав нічого. Але хочуть цю норму запровадити і, і, і ще до цікавинок. В секторі оплати зар. Оплати а, діяльності вищого менеджменту державних банків спостерігається дивна ситуація. Вони отримують в державних банках в три-в чотири рази більше, ніж менеджмент і керівництво mm -hmm. в комерційних mm -hmm. банках. А, а як так виходить, що під час війни у нас банківський сектор найприбутковіший? Так, в лю... під час будь-якої війни будь в будь-якій в кожній країні банківський сектор завжди в прибулі. завжди Ну, не только в нашей стране. Но этот банковский стектор не дает процентов даже на ЗСУ, ну, на поддержку. Будут. Ну, сейчас будут давать. Да но... Кажут нам опять... специалисты, что прийде. Я не экономист, но постригут. Ну Когда такое решение приходит в голову кому-то, оно приходит же не от того, что там так, а у кого же бы еще взять. То есть тут вопрос стоит уже ребром. Нам треба дірки латати. З цих ми вже, как обстригли, вони вже лысые, ці овечки. А эти ще вроді нічого. Ми МВФ пропонував підвищити податок э, на додану вартість. Тому що податок на додану вартість платять всі. І білий бізнес, і сірий бізнес, так, і чорний так, бізнес б ти не пішов. Да. але Міністерство фінансів стало в позу і сказало, «Ні». І оцей весь список з урахуванням від одного відсотка військового збору до п'яти відсотків, акцизи на пальне і так, далі, і так далі. Оподаткування першої, другої, третьої групи ага. підприємців воно все це накриває нас ну, економічну спроможність нашого білого бізнесу, який намагається чесно сплачувати податки. Воно накриває, як то кажуть, мідним тазом. А ПДВ, яке могло би платити і тіньова економіка, ми не підвищуємо. МВФ поїхав від нас 10 вересня з твердою обіцянкою, що нададуть нам, відкриють черговий транш на 1,1 мільярд гривень. МВФ це вообще очень интересная организация. Уже достаточно много информации из МВФ, как они работают в странах типа України, как они деньги зарабатывают и так далее. Ну, мы сейчас не про МВФ. История с повышением налогов на армию, я за. Ну, я, ну, как бы это нормально. В войну это нормально. Хорошо хоть не 25%, понимаешь? Опять. Держава войну... забрала по у местных громад. Знаю, да. А выкорстала на армию. Не... Казалось, что на армию выкорстали. Потому что петухи вонючие. Вот и все. Поэтому и дронов нету. Потому что в 2022-2023 году местные бюджеты сами закупали дроны и все остальное. А это сейчас передали Кабмину. Кабмин отдал на Министерство обороны, там 24, 21, миллиард. 21 mm -hmm. миллиард. А остальное отдал на цифровые вот эти вот истории. И о, чудо! Телемарафон, все зарплаты будут получать, все будет хорошо, та та, -та. А Минобороны не досчиталась 56, сколько это там, миллионов миллиардов. Не, э, не выстачая, зараз 500 там... миллиардов на э, оборону. Вот. Что же вы, паскуды делаете? Ну вот что вы, что вы творите? знаешь, складывается впечатление. Люди, которые в большинстве своем принимают участие непосредственно в руководстве нашей страны, все страдают абсолютно, начиная от Зеленского, а заканчивая самым последним министром, гибрид-синдромом, который напрочь у них отсутствует реальность. Они находятся где-то в другом месте. А остальная часть, которая дружит с головой и так далее, четко понимаю что дни их сочтены, и надо добирать и валить отсюда. Ну, и они, собственно, многие и валят. Есть уже факты таких интересных товарищей, которые просто вот... Опа, и все, и убежал. Убежал. Да. Как убежал, непонятно. Народный депутат, якому, якому поставили звинувачення в підкупи криптовалютою керівника, колишнього керівника <гум> Державного да, Агентства та, по та, відновленню Украины, України, а, якось испарился с Украины. Да все просто. У нас как, как работает, знаешь, как типа, люди думают: "Ой, поймали контрабандистов на границе, тра-та-та. а поймали там еще кого-то. Никто же не задумается, что это целая логистическая цепочка, целая через всю страну. Куры там ездят через всю страну, там не, менты на крыше стоят, там пограницы, там еще это еще до войны. То, что происходит во время войны. Это тихий ужас. Сколько факторов э, разворовывания гуманитарной помощи, да в любом другом государстве при нормальном управлении, там где люди сверху сидят не заинтересованы на стричь бабла, а спасти действительно страну, спасти ее, все, кто по повязан в коррупции, они все понесли бы наказание публичное. У нас было бы, например, э, у нас очень сложная ситуация с мобилизацией, да. И никто не знает, как же это исправить. Потому что веры нету. Вот ты правильно сказала, бедные у нас. У нас бедные воюют, а богатые не воюют. Подожди, 22-й рік, черги в Да. Т так, але ж в эту ситуацию втрутился и офис. Зі своїми наративами. Та там, взагалі, такое ані ніс такою чуш. То підсунув відповідь. президенту Зеленському пропозицію і рішення змінити керівництво е, територіальних центрів комплектації і соціальної підтримки на е, людей з бойовим досвідом, які мудемобілізувалися, моб... угу. Лю... Та... і ми бачимо зараз людолові. <світ> замість людей, які мали би оперувати законом, порядком. и э, технологичным э, ну технологией мобилизации самый сложный вот процесс это действительно когда время упущено а людей не хватает неудокомплектация новых бригад 70%. где этих людей брать по селам житомирской черниговской повыгребали уже абсолютно всех я еду на эфир возле метро добрый день там и так далее но я еду на эфир и еду да, я знаю, что рано или поздно и до меня опять очередь дойдет. Но я-то там был уже, я знаю, к чему готовиться. А люди, которые там не были, они слушают соседей, они видят, сколько похоронок, сколько они друзей уже похоронили, и у них мотивации нету по той простой причине, потому что они видят колоссальную коррупцию, яйца и так далее, вот это все чушь вот эту вот. Они это все видят, и внутренне они понимают, ну скоты, что я должен за них идти, это один из. Но... Им не доносят ту информацию, что если ты хотя бы на одним глазочком увидишь, что происходит на Востоке, и представишь, что это может быть здесь, а это будет здесь, если не изменить ситуацию, то все вы, кто думает, что они откупятся, уедут и так далее, вы глубоко заблуждаетесь. Там выжженная земля, там пепел, там нету ничего, и кацапы не остановятся. Они не будут останавливаться у них стратегия другая, и тактика другая, и интерес другой. И они же не только из-за Украины там, да, они потом подтягивают вот эти вот тезисы, мы там с НАТО воюем, еще с чем-то и так далее. Если в какой-то момент мы военные компоненты, благодаря новому президенту Соединенных Штатов Америки, и я почему-то думаю, что это будет все-таки Харрис, получим в моменте все то, что обещали, как в свое время Валера Залужный просил, мне надо 650 танков, а не там 90, и тогда будет прорыв на запорожском направлении. И все в моменте получим, тогда... Российская Федерация получит конкретно по зубам. Причем настолько конкретно, что даже не надо будет далеко бить на сброе, как по их там в каких-то складах. Безусловно, когда у них рвутся склады, на фронте это отображается, у них по нашим позициям меньше летит. Но Время, когда можно было бить потушкам, которые стоят и наш кошмарят этими ракетами и так далее, оно упущено, они перебазировали это все далеко. Сейчас дадут разрешение. Российская Федерация, мы используем ядерное тактическое оружие. Да никто из них не использует это ядерное тактическое Это будет конец всему. Просто если это произойдет, допустим, не на, ну, на восточной части э, страны, и если НАТО это схавает, и Европейский Союз это схавает, все, дальше можно уже ничего не говорить. Все, все государства, которые имеют ядерный статус и имеют ядерное оружие, в случае чего они его будут просто применять. И в таком, в таком ключе та архитектура мира, которая сейчас существует, вот Зеленский будет выступать в ООН и все остальное. Да ООН, это уже профанация, это ни о чем. Там э, заседает там от Российской Федерации с такой мордой чувак, несет ахинею, все прекрасно понимают, что ахинея, но у них... Есть там свой пул людей, которые кивают гривы и говорят: да, это ж с этой стороны, все и правильно. Не работают эти институции. Меняется, все трансформируется. До 2035 года вы вообще не узнаете, возможно, я не исключаю, что будет перекроены настолько зоны финансовые, территориальные. Мы сейчас за Украину зацепились. А если глобальнее посмотрим, что на востоке происходит, на Ближнем Востоке, и как там Иран очень серьезно ерзает то я не исключаю, что в какой-то момент война может там разгореться в более серьезном масштабе, потому что противоречия, допустим, даже между Индией и Пакистаном, они очень серьезны. И если правильно подойти к этому вопросу, подлить масло в огонь, с одной стороны будут опять демократическое общество, а с другой стороны авторитарные формы правления, мы увидим намного кровопролитную войну не такую, как в Украине, потому что там население стран гораздо больше. В Индии 1,3 миллиарда людей. А в Пакистане почти 380 миллионов. Это будет просто бойня. Ну вот тогда формат Третьей мировой войны, он приобретает другие краски, другой характер. Здесь говорят о том, что здесь может начаться Третья мировая война. Безусловно, может начаться. Но чтобы она не произошла, вот это вот чвяканье в Конгрессе и в Соединенных Штатах Америки, оно должно принес, носить другой характер, характер силы. Почему они боятся? конфронтации, непосредственной конфронтации с Российской Федерацией. Может, они не боятся. Может, они просто готовятся. Потому что если посмотреть, что происходит в прибалтийских странах, и у меня есть там друзья, которые живут, так вот они мне говорят, у нас учение. И для гражданских, и для военных. И такого количества не было никогда. Если посмотреть, какие листовки в Брюсселе раздают в метро и что делать во время войны, становится немножко интересно, а что ж такое, что дальше будет? Все готовятся. Весь оборонно-промышленный комплекс Соединенных Штатов Америки в той смены работает, все перевооружаются, все готовятся к большому шухеру. Будет он? Я надеюсь, что нет. Но все к этому готовятся. И Украина в данном случае это, ну, я не говорю, разменная монета это охренительный плацдарм где используются новые технологии, новые методы ведения борьбы и так далее. Но на месте вот этих вот ребят, которые нам помогают, они бы посмотрели на то, какое количество у нас боеспособных бойцов вот для НАТО, если брать вот для НАТО, потому что тот опыт, который есть сейчас у нас, его нет ни в одной другой стране мира. И если вы готовитесь к чему-то, то вы должны подумать как обезопасить так, чтобы нас осталось как можно больше в дальнейшем противостоять, если вы планируете. А для этого надо хотя бы поступать так, как вы поступаете в Израиле. Они же партнеры, поза НАТО первые там. И когда на Израиль летит хреново туча ракет, все сбивается странами, которые помогают им, а у нас залетает на территорию там Польши ракета, шахет, и они все нахрен озабочены. Да вы такие озабоченные, что хочется иногда просто вас всех скотов взять вот так вот в одну миску и как котят потопить. Потому что они смотрят на Украину и на украинцев через призму своих исключительно интересов. Одни имперцы британские смотрят, как военные базы здесь построить в Крыму, на Азовском море и так далее. В случае нашей победы. Другие смотрят, как ресурсы здесь получить. У нас юго-восток страны, там в перечне чуть ли не до 25 пунктов, где мы за, за, по недрам занимаем одно, первое, второе, первое, второе, третье место по всему миру. У нас залежи Титана, без которого не строится ни одна пушечка, ни один снарядик не полетит. На 22% всего мирового запаса. И что сюда лезут? Простота, альтруизм за демократию. Ой, важка розмова, але мабуть необхідна. Олександр, я тобі дуже дякую, що сьогодні завітав, що Був такий відвертий, щирий. Я думаю, що ще побачимося і будуть теми для обговорення. Але насправді є про що подумати. І Для себе, для багатьох, мабуть, людей треба думати головою і приймати рішення мізками. А, і б... коли прийде Чей. час ще голосувати не серцем, а обирати тих, хто буде пропонувати розвиток держави, навіть якщо цей розвиток буде через біль, через кривавий під, через роботу і через покарання всіх тих корупціонерів і всіх тих а, скажі, агентів під прикриттям, угу. які да. дозволили. Розпочатися цій війні на українській землі. Я тобі щиро вдячна. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні з нами в студії був політичний аналітик Олександр Кондратенко. Говорили про складні речі про війну, про цив... цивілізаційний вимір цієї війни, про наші помилки і про можливі наші здобутки. З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Це був канал Тервізор. Лайк, підписка, коментар. Побачимось.